Вітаю вас в ефірі Євроатлантичні студії. Я автор і ведуча Тамара Трацевич. Сьогодні у нас в гостях пан Ніколанге, керівник представництва фонду конрада Аденауера в Україні. Вітаю вас, пане Ніко. Добрий день, пане Ніко, нещодавно ви сказали. Утвердження в Україні у різних сферах християнських цінностей могло би сприяти поступу у суспільно-політичному розвитку країни і навели досвід становлення системи державного управління по воєнній Німеччині. В той час у нового керівництва країни була мета побудувати таку систему організації влади, в центрі якої б стояли інтереси людини, відштовхуючись від її християнського образу, а також було прагнення змінити повоєнну Європу. Имя Конрада Аденаура, как и НАТО, за часів холодной войны было істотно спотворено. є роль цієї особистості у відбудові повоєнної Німеччини? Ну, конечно, я думаю, об этом много людей знают. Конрад Аденауар был первым канцлером Германии после второй мировой войны. Я думаю, самый важный момент это, что и Конрад Аденаур, и Роберт Шуман из Франции, и Альшиде Гаспери из Италии, такие политики были э, крестьянскими демократами, которые противостояли против фашистов. И для них было важно в Европе строить систему, которая работает для людей. Это очень, очень кардинальное изменение в политике, если для политики не важно сколько там есть танков или чтобы другие страны боятся боятся от германии или от франции, что только важно как люди живут и что в центре политики и экономики только человек, а не государство. Я думаю это очень кардинальные изменения и это успех основателей, Европейского Союза и новой Федеральной Республики Германии, что они успели, успели имплементировать вот эту идею в реальности. А как вы думаете, почему Радянский Союз демонизировал это имя? Ну, в Советском Союзе, и мы вот это наследство здесь еще видим каждый день, человек был для системы, для системы, а не система для людей. Там все как мне кажется, все было абсолютно наоборот. И это, я думаю, очень опасно было для вот этого режима тогда, если человек должен быть в центре, а не государство. Поэтому они, чтобы защищать свою власть, они демонизировали люди как Аденар и другие. Добре. Іменем Конрада Аденауера названо фонд, який ви очолюєте. Якщо можна зовсім коротенько про цілі і завдання вашого фонду. Фонд Аденаура працює по всім мірі. У нас є 72 представництва. В Україні ми вже працюємо 15 років, значить, з самого початку. Ну, очень коротко мы можем сказать, что мы э, работаем как ваши ассистенты. Если украинские, э, украинское общество хочет менять систему, чтобы система работала для людей, мы можем ассистировать. У нас есть опыт, у нас есть стандарты, и у нас есть тоже эксперты. И мы помогаем, чтобы вот эти реформы в Украине проходят. Concreto, we provocate seminari, трені, ми provocamo конференції, конференції, в Україні. Скажіть, будь ласка, а навіщо Німеччині потрібні оці от реформи, тобто, нова демократична Україна? Ну, як християнський демократ і как репрезент, для мене. абсолютно понятно что украинцы имеют тоже самое право жить в, в государстве где, которое, которое правовое государство и жить в хороших условиях как и люди в германии значит там есть тоже самые права для людей здесь как для людей у нас это наша мотивация здесь работать это не для Германии, и это не для, это не наши интересы, там тоже нет какого секретного плана. Это только чтобы для людей жизнь здесь будет тоже так хорошо, как это для людей в Европейском Союзе. Пане Нико, скажите, пожалуйста, а какой сенс европейцы вкладывают в понятие «беспека»? Но сначала, ну, во времени, когда жили, работали Конрад Аденар и оба Шуман и другие, конечно, самое главное было мир. И интересно получилось, что у Европейского Союза нет войских сил. Там мы строили мир через экономику. И это очень важно для нашего, нашего понятия безопасности, чтобы мы можем строить мир через экономическое сотрудничество. Но так это главная идея Европейского союза. Если мы сотрудничаем в бизнесе, если мы знаем друг друга, если мы путешествуем, мы будем, не будем стрелять. После этого сейчас абсолютно невероятно, что будет война между, скажем, Францией и Германией. Но ну, три раза такого было, но последние 60 лет там мир, и сейчас э, это исключено. Значит, сейчас понятие безопасности уже другое. Это защита, защита конечно, от э, терроризма, это и тоже э, материальная, материальная безопасность, и это э, защита права тоже э, против государства иногда, но безопасность нас, это безопасность дана, это Zaščita prava individualnega človeka. Не секрет, що внаслідок політичних маніпуляцій, наразі НАТО в Україні є вкрай непопулярним. Тому політики останнім часом шукають альтернативу НАТО. Одні знаходять її в нейтральному статусі. Розділена за результатами Другої світової війни, Німеччина мала можливість стати єдиною країною ще у 54-му році, не, очікує, не очікуючи горбачовських змін і падіння Британії. Берлінської стіни, стіни, аби погодилася на пропозицію Радянського Союзу стати нейтральною. Чому ця пропозиція не була прийнята? Ну, я знаю, що ця пропозиція була. Це була депеша від Сталіна до Аденаура. Но я не знаю, если это значить, что это было для, немец... для Германии шанс бути нейтральним. Потому что, конечно, там Сталин писал, что это возможно, чтобы там Германия будет вместе, как она была, и будет нейтральным государством. Но, я думаю, план был, чтобы потом вот эта нейтральная Германия, так называемая, mm -hmm. будет полностью коммунистическая Германия. Значит, Аденауэр не верит и там никакой доверие не было до Сталина, что это честная пропозиция. Это только был инструмент, чтобы западная Германия не интегрировалась в, западные структуры. и я думаю, Аденар тогда это очень правильно решил, потому что для Германии очень важно не было этот час думать об этом, как возможно объединение, потому что фактически вот этот, этот, были был уже два государства. Важно было, чтобы будет доверие до Германии опять, потому что мы два войны, мы начинали и мы проиграли, и партнеры не верили, там никакой доверия был до Германии. И для Аденаура это очень важно было, что и во Франции, и в Великобритании, и в Штатах, и в других странах они верили, что Германия может быть хорошим партнером. Я думаю, это правильное решение. Второй момент ⁇ это, что нейтралитет стоит очень дорого. И это для Германии просто из этого уже не было бы возможно быть нейтральным государством. Если это маленькая Швейцария, может быть, там для них это возможно. Но если это Германия в середине Европы... Гарантувати безпеки, я думаю, це можна через інтеграцію. Ви думаєте, що і нинішня заможна Німеччина, не, скажімо так, не потягнула б, так би мовити, нейтралітет сьогодні? Дорого. Ну. Но... Тоже после объединения Германии никаких дискуссий не было, чтобы стать нейтральным государством. Это гипотетично, я поставила запитание. И, ну, например, сейчас мы инвестируем больше, чем 2% нашего нужного продукта в безопасности. Чтобы стать нейтральным государством, надо было, наверное, инвестировать 5 или 6%. Люди, которые живут в Германии, они для этого не готовы. Они знают, что через интеграцию гарантировать безопасность это стоит меньше. И эти деньги будут потом на благо людей, и жизнь будет лучше. Поэтому, я думаю, это тоже очень рациональная калькуляция, не быть нейтральным. Кстати, тоже Австрия недавно передумала. И сейчас Австрия является членом Европейского союза. Давно было нейтральным государством. И сейчас они решили интегрировать в Европейский союз, ну уже несколько лет назад. Потому что это э, очень рационально тоже, если мы посмотрим, какие там э, деньги это стоит быть нейтральным. Ви знаєте, у нас нещодавно був в гостях пан Олаф Берстат, надзвичайний повноважний посол Норвегії. Він сказав, що нейтралітету в чистому вигляді в Європі зараз не існує. Ви зараз підтверджуєте, фактично підтверджуєте цю думку. Членство Австрії в Європейському Союзі, а ми знаємо, що Австрія не є членом НАТО. Угу. означає, що фактично Австрія не є нейтральною країною, тому що Європейський Союз має свою програму, європейська політика безпеки і оборони. До речі, якщо одні політики пропонують Україні стати нейтральною, то деякі інші політики пропонують приєднатися до європейської політики безпеки і оборони, не знаю, чи не усвідомлюючи, чи маніпулюючи свідомістю людей, розуміючи, що бути членом європейської політики безпеки і оборони, не будучи членом Європейського Союзу, неможливо. И скажите, пожалуйста, чья Европейский Союз альтернативу НАТО? Ну, что касается э, первой части вопроса, э, мы говорили об этом, что это такое безопасность. И сейчас понятие очень широкое. И в Европейском Союзе э, там есть стандарты, которые помогают э, гарантировать эту безопасность и в этом широком. Понятие. И я думаю, это, это, именно это в Австрии поняли. Не надо придумывать велосипед еще раз, если вот эти стандарты уже существуют. И не только это. Тоже от Европейского Союза будет помощь, чтобы реализовать вот эти стандарты внутри. Значит, я думаю, это абсолютно логично, так, что это так получилось с Австрией. Что касается альтернативы, конечно, есть европейская политика безопасности, но европейская политика безопасности — это не альтернатива до НАТО, потому что европейская политика безопасности работает с структурами НАТО. Это не конкуренция, это только элемент э, брать на себя, как Европейский Союз, больше ответственности на европейском континенте. Потому что после Югославии, когда мы не имели решить главные проблемы безопасности на нашем континенте, для Европейского Союза стало понятно, что надо развивать вот эту европейскую политику безопасности, чтобы не мы только хорошие слова говорить и посмотреть, что происходит здесь, в Европе, а чтобы тоже со силами решить проблемы безопасности в Европе. Но это никогда не было, и я думаю, тоже не будет альтернативы для НАТО. Я думаю, это миф. Тоже я думаю, надо понимать, об этом я уже говорил. Чтобы стать очень сильным игроком, как Европейский Союз, как Европейский Союз или как здесь иногда мы слышим, как альтернатива для НАТО, надо очень-очень сильно инвестировать. И для, для этого, например, общество в Германии не готово. Там есть поддержка, может быть, там есть критика до конкретных миссий НАТО, но в основном есть очень большая поддержка НАТО как гарант безопасности в Германии. И там мы не готовы инвестировать очень большие деньги, развивать альтернативную структуру для НАТО, если НАТО для нас хорошо работает. И, может быть, это тоже парадокс у нас, потому что много людей в Европе требуют, что Европа должна играть очень сильную роль и должна противостоять Америку и так далее. Но если мы потом скажем, ну хорошо, но тогда надо инвестировать не один процент, а три или пять процентов нашего бюджета в безопасности. До этого люди не готовы. И я думаю, тоже из-за этого... Європейська політика безпечності не буде альтернативою НАТО. А скажіть, будь ласка. Це різні компоненти безпечності. А практично всі країни Європейського Союзу, якщо я не помиляюсь, 20 23 чи 24 із 27 є членом і Європейського Союзу, і НАТО. Навіщо тоді було створювати от цю безпекову складову Європейського союзу? Якщо е, воєнні питання фактично для цих членів уже ну практично вирішуються за допомогою е, НАТО? Навіщо треба було створювати європейську безпеку, європейську політику mm. безпеки і оборони? но я уже сказал задачи для э, структуры сейчас другие как они были десять лет назад или как они были двадцать или тридцать лет назад мы не говорим об этом как мы защищаем германии против агрессора никакого агрессора нет против германии и там там есть вообще другие, другие зад задачи и я думаю, вот этой структура, которая сейчас существует у нас, значит, Европейский Союз как экономическая интеграция и политическая организация, и НАТО как тоже как политическая организация с военными силами, как компоненты, они очень хорошо работают вместе, и они хорошо имеют гарантировать все вот эти разные аспекты безопасности, о которых мы уже говорили. Что касается нейтралитета, еще один момент, mm -hmm. потому что я думаю, это очень важно, если мы говорим о Украине. У нас есть, в Германии люди говорят, никто не любит жить на мосту. <laughs> и я думаю, там есть очень правильный мысль, потому что это хорошо говорить об этом, что да, Украина должен быть какой-то мост между этим и другом. Но с другой стороны, как быть мост, да, как быть? Это, это для этого нету ориентиров. Там нету модели развития. И скорее всего, Европейский Союз это не блок или альянс, это предложение на модели развития внутри страны. И это очень хорошо, если есть модель, какие стандарты выполнять, чтобы страна была конкурентно страна. И это сейчас для Украины, как для каждой страны, это очень важно. И, например, именно Норвегия, они не члены Европейского Союза. Но все стандарты Европейского Союза, обязательно выполняются. Ну, они решили не стать членом, ну хорошо, но все равно они поняли, что вот эти стандарты, это они гарантируют, что Норвегия будет конкурентно-статной страной страны для следующего года. И это очень очень важно, не только для Норвегии, тоже для Исландии, например, для других, Северной Африки, президент, äh, премьер-министр Турции в день в интервью сказал, мы не знаем, если после этого процесса интеграции или кандидатства мы будем членом Европейского Союза или нет. Мы не знаем. Но этот процесс для нас, как Турция, это очень важно, потому что процесс модернизирует нашу страну. Это в прошлой неделе в интервью с Лефигаро он сказал. Я думаю, это очень важная думка. Вы сказали, если ЕС желает стать серьезным гравцем в секторе безопасности, он должен враховувати власну військову спроможність и стратегию. Что вы имели на увазе? Мы об этом уже немножко говорили, что не только европейцы хотят, что Европа не была только экономическим блоком евро... экономической интеграции, а тоже актер в политической арене во всем мире. Для этого пока отсутствуют войски силы для Европейского Союза. Ну, например, если мы сейчас говорим с Ираном, это очень тяжело для нас что-нибудь требовать от Ирана, если мы не можем проектировать силу. Для этого надо развивать европейскую политику безопасности и тоже военные, которые не только немецкие или французские или великобританские, но и европейские военные. Этот процесс идет, и я думаю, это не только мы хотим, это тоже требование партнеров, например, из Америки чтобы мы готовы, были готовы брать ответственность на себя здесь, на, это, на нашем континенте. Но мы, не, мы, мы, когда был конфликт в Югославии, мы как европейцы, это было как травма для нас. Мы сидели, как, например, в Себренице был вот этот массакр. Мы сидели и посмотрели все, но мы нет, ничего не имели делать, потому что у нас нет сил для этого. Сейчас, я думаю, ситуация уже немножко по-другому, и через несколько лет мы, как Европейский Союз, можем побольше брать ответственности на себя, чтобы решить вот конфликты как такие. Но еще раз надо подчеркнуть, что это не альтернатива для НАТО, это просто разные компоненты одной системы. Скажіть, будь ласка, якби повернулися в 99-й рік, Німеччина все одно віддала би свій голос за воєнну операцію в Йогославії? Mm. Mm. Ну, якщо ми говоримо про цю операцію, тому що до цього я говорив о ще 97 й ну і 99-й рік. Косово. Косово. Эм... часто здесь это принимается, как это была какая-то американская агрессия. агрессия. Но если очень прямо я говорю об этом, так это не было. Мы эту миссию хотели, как Германия, как и другие страны. Там есть решение немецкого парламента, там есть большинство, там было большинство немецкого народа очень за эту миссию. И я думаю, так и это было сегодня. 7 липня цього року так звана група мудреців на чолі з Мадлен Оль Олбрайт почала розробку нової стратегічної концепції НАТО. Попередня концепція була вироблена в 1999 році. Що змінилося за ці 10 років? Що виникла потреба в розробці нової стратегії НАТО? Но ну, мне кажется, мир и европейский континент очень быстро меняется. В 1999 году э, Польша э, еще не был членом НАТО, другие страны, страны еще не были членами НАТО, и тоже еще не был э, 11 сентября 2001 -го года. Мы до этого, в 1999 году, в стратегии НАТО которые писали вот эту концепцию. Никто не думал, что такое есть возможно, что есть такой терроризм, как мы видели тогда. И, конечно, это абсолютно, я думаю, хороший, хороший путь, если стратегия меняется. Потому что очень много лет, как сказать, мир на европейском континенте стоял. Там были два блока, I strategia była bardziej-mniej taka sama. Potem wszystko odkrywało się. I teraz strategię na to wymieniać. I na to, mi się wydaje, szybciej wymieniać niż wcześniej. Już w przeszłym roku, a prezydent Sarkozy i kanclerz Merkel, oni w imięcie trbowali na samite NATO, który był i w Niemczech, i Francji w imięcie, 6-10 samit NATO. Они решили, что сейчас уже развивают, развиваются опять новую новую стратегию НАТО, чтобы реагировать и адаптировать на условия, которые сейчас есть, потому что проблемы безопасности, как я уже сказал, это не агрессии сейчас. Проблемы безопасности это страны, как, например, Иран или Северная Корея, это тоже конфликты. Раньше мы говорили о территории тогда, и так далее. Сейчас, например, существует очень много конфликтов, и в центре конфликта — это вода, например. И вот эти новые угрозы, новые проблемы — там надо адаптировать стратегию. Я думаю, это нормальный процесс. Скажите, есть уже какие-то, возможно, образы, там, пункты этой стратегии? Какие-то направления уже сделала эта группа мудрецов? Но сейчас это еще разговоры об этом еще идут, и, наверное, еще э, идут некоторое время. Но там важно, я думаю, это реакция НАТО на новые угрозы, как вот этот, эти асимметрические конфликты, которые сейчас очень часто бывают, например, в Африке, в других регионах, э, где очень тяжело с конвенциональными силами что-нибудь делать, чтобы решить вот этот конфликт. Мы видим это в Афганистане, мы видим это в Ираке, например, что там надо адаптировать стратегию и тоже сотрудничество между военными силами и э, гражданскими элементами, чтобы развивать потом, э, решить конфликт и потом развивать вот этот регион, вот эту страну. Новые конфликты, как экологические конфликты, например, где вода в центре, тоже экологические угрозы. Значит, я думаю, там есть очень много элементов адаптировать эту стратегию. Я думаю, здесь, например, в Украине очень часто безопасность, к сожалению, понимается уже в старом плане. Значит, только военные и армии, и вот эти территориальные конфликты... Но у нас є очі багато інших елементів, і я думаю, це треба понімати. До речі, я чула, що на сайті НАТО приймаються пропозиції від, громад... від громадськості щодо э, нової стратегії. Mm. Я не помилилась? Будь-який громадянин Но... може зателефонувати чи написати і э, зробити свою пропозицію. Ну так. Да. Да. Я не, не, не понимаю, в чем там сюрприз. Я уже сказал, у нас система работает для людей. И не наоборот. Значит, конечно, зачем НАТО существует? Не, не для, для руководителей или для государств. Это существует для людей, чтобы гарантировать безопасность для людей. На цій оптимістичній ноті ми, мабуть, поставимо сьогодні крапку. Я дуже дякую вам за участь в передачі. До нових зустрічей. До побачення. Дякую, до побачення.